Друзья, всем привет! Вот. Денек сегодня такой, наконец-то пошел дождик, туман на 2 дня стоит. Поехал я опять в гости. Вот. И как-то ехал раз и снимал здесь дорогу. Здесь делали дорогу, хорошо углубляли. Вот. Сейчас посмотрим, что там сделали. Немножко осталось. Тут вот дорожка везде уже положена, везде асфальт новый лежит. Нехорошо. Вот на этом кусочке всегда были канавы большие. Ну, знаки стоят. Профиль город Литвиненково. До сюда, видно, еще не дошли. Тихонечко объезжаем. Но асфальт на той стороне не лежит еще. Но траншею уже засыпали. Уже ее потихонечку, видать, прикатывают. И не доделали, не успели, значит. Знаки стоят. Ага, тут еще слой будет с этой стороны лежить. А та сторона, где была яма, уже получается готовая. Да и тут тоже яма была. Не, нормально. Но еще не доделано. Все, а дальше уже готовая. Замечательно. Много работы сделано. Профиль трасса. Метров 200 перед нами трасса Таврида. Сейчас посмотрим ее в такую туманную погоду. Нам направо.
такого типа Зуян. Движение по кольцу. Профиль город. Нижние Орешники. Это не Орешники. Ну, пускай будут Орешники, ладно. Раньше была одна дорога, поворотики туда-сюда, и не надо Профиль было трассы. кидать. Ну я знаю, спасибо. А теперь еще вон какое сооружение. Колонна сзади. Ну красиво, что тут скажешь, красиво. Хорошо и красиво. И дачу ночью посвящают. Раньше вот здесь просто был перекресточек. И все. Не знаю, кто-то говорил, в других видео смотрел стыки, вот эти, где мосты шумные. Вот прошел пару стыков, практически незаметно.